И вот у меня сегодня был прямой эфир, где я рассказывал, что вечером желательно попрыгать через костер. Вот. Очиститься. Вот все, что вы считаете, у вас было плохое, есть какая-то темная энергия, страхи, панические атаки, да? Как раз вы, когда прыгаете через костер, проговариваете, панические атаки уходят, вся плохая энергия уходит, страхи уходят, все ненужное уходит в этот костер и полностью сжигается. Я благодарен Вселенной за такую прекрасную возможность, что в такой очень такой энергетический день у меня представляется возможность от всего этого избавиться. Вот, так что дерзайте, делайте, и вы увидите, что все страхи у вас обязательно уйдут.